Так, ще Аліса хотіла дещо показати зі своєю лялькою. В Алісі є лялька, і в неї є облаштована е, на постійній основі кімната. Так, Аліса зробила сама шкаф, він відчиняється. Да? Так, і що ще? Ліжечко. Ліжечки, е, тут у мене штанижки, а тут одежда. Це mm -hmm. на прогулку там, або там одежда. Допустим, вот что-то такое. Две сумочки у нее есть, она... Еще у нее есть... Так, да, говорят вот сумочки. Добрый Лев. Вот, а та немножечко порт, она немножечко порванная. немножечко так не, не такая красивенькая. Ну там ты что-то свидрязала в да. этой сумочке. А вот другая вот, вот такая угу. вот. Пуговочки это сумочки от Утеллова Фанфа. А тут від цієї оті. Ліса прилаштувала, Которого що... Так, прилаштувала, о, що о, вона... Тут у нас хліб, і горшочок. Ліжечко, горщик. А ось вот тут от лежать її обувь. Mm -hmm. вот, по я хоч... хочу сьогодні навести там порядочок, uh -huh. потому что ну, что там не стало все разбасано, это ну як не очень. Uh -huh. Вот. Ще в тебе там щиточки, ложечки, mm -hmm. так щось є, якісь причем ага. Там Знома дитичка її треба вбрати кудись, щоб вона не розлилася, то вона розливається. Uh -huh. uh -huh. uh -huh. вот. тут... І за... зараз ти ще yeah. от, що ти хотіла показати, uh -huh. що ти ще облаштувала. Uh -huh. А, єще. Якщо брати, то тут є столик. О, Як продумано, все yeah. тут є. Тут еще малышка может перед сном смотреть коллекцию, угу. я уже ее показывала, когда угу. мы открывали тех самых скришей. А, вот. Добре. И что вот. ты вот. тут? Сказка, сказка. Вот такой вот столик. в самом низу самом угу. я его вытаскиваю, чтобы покормить миру. А, ложу туда там тарелочку. В тарелочку насыпаю кашку, ложечку, ну, и там что-то, если остается место, там, ну, бывает что-то на десертики В общем, у Алисы тут... Ну, и сказочка вот э... такая. Угу. Читаешь на ночи перед сном? Ясно. Про Пеппу, так? Ну, у Аліси тут э, цілий столик облаштований стаціонарно під кімнату, під лялькову кімнату. Тут ще є такий вот коврик, угу. м'якенький, да. так? Да. И, ну і зараз Аліса облаштувала ще тут місце таке для лірочка світла в днівному угу. сміря. Э, я їй дала от вот у неї є вот така вот такий з рукавчиками. Можно вот так вот открыть, чтобы у нее ручки были открыты. Uh -huh. вот. И вот так вот закрыть, чтобы у нее ручки были закрыты. Я yeah. ей положила под подушечку. Э, ну, это тоже игрушка. Дала ей ручку. Вот Просто она мягенькая, такая похожая на подушечку, поэтому я ей положила ей. Uh -huh. вот. Можно ее вот так вот качать. Э, вот, Браслетик, так ты да. показываешь. Браслетик вот такие вот ползунки угу. это ее любимые кстати и косточка тоже это ее любимка да? э, вот тут у нас чтобы если она уползет переползет это то тут у нас чтобы если она упала то ей было мягенько вот, мягенько поклала мягкая, очень большая угу. и очень мягкая угу. вот э, тут у нас вот такие вот игрушечки соска это уже не игрушка угу. это просто соска Игрушечная бутылочка, у нас настоящая, вот такая вот дуйка, угу. Ой, аж, аж по пальчикам, да. так будет, это тоже игрушка, как я и говорила, ну, вот это вот, естественно, вот, вот такая вот хрюшка, угу. ну и ее любименькая кукла. Это и моя любимая кукла. Потому что это оригинальная лол. Да, это и моя любимая кукла, но угу. я просто ей так дала. Пограться, вот, В принципе, ее самая любимая игрушка это вот. В принципе, вот такая вот дуйка. И все, самая любимая ее игрушка угу. это дуйка. Вот. Кроватка ее, она стояла вот тут. Вот. Угу. Я поставила сюда, ее люльку. Это люлька, а то просто кроватка, ну чисто поспать на дневной сон. Uh -huh. А тут у нас, вот смотрите, вот у меня тут есть юбочка такая, и она очень э, немножко колется. Uh -huh. Если малышка будет перелазить или потрогает ее, то чтобы она не поцарапалась, я положила вот такую вот, э, ее ну, полотенечко. Uh -huh. по Мякинки, так? А да. нежная. Э, похоже. В... Фасончик похож на вот этот вот фасончик. Mm, вот. Колер, Очень. так. Под mm -hmm. вот стенки, чтобы малышка не перелазила никуда, не уползала. Вот, ну и все. Я положила вот под низ. Вот было вот такое вот, вот такое вот одеяло, а я положила под низ вот это вот, куда mm -hmm. я ее заматываю. Специально дитяча. так? Когда я ее ложу в, когда я ложу ее в, кола... в коляску, mm -hmm. я ее заматываю вот в это вот. Uh -huh. Я Положила его сюда. Это мой зайка, а ты Левин Стич. Да. да. Ну, пожалуйста. В якости бортики Стич и зайка. Да. Тут я еще хотела положить вот эту вот пеленочку, я что-то забыла, ну, и вот сюда, вот сюда. Вот. Да. Потому что вот это вот тоже слегка царапается, и вот я забыла положить пеленочку, я думаю, что-то тут не так. вот. Шесть не высточает. А? Да. Я, я

Ага. Сейчас я ее вот сюда на вот, время положу. Там на Ильишку? Да, там у меня подушечка. Там лежала вот эта вот одеялка. Я uh -huh. ее просто убрала во время. Uh -huh. Uh -huh. Вот. И мне сейчас придется немножечко тут интерьер переставить. Uh -huh. вот, приделать. Я все сделала уже. Ну, властно так. А а а так а Алиса, еще и... тут Надо ее покормить. Смотрите, фокус. Нет, пузырьков, да? Или? Есть. Это я туда просто мыло добавила. Я так вот и не корю. Мама, смотри, Пока у нее срочка вытекает точно, Баша. Потому что у нее срочка вытекает, если много ей налить в рот. И она делает мокрую одежду. У меня один раз вся спина у нее была мокрая из-за этого. Так ты ее поила, и он... поила, поела, да. пока вся спина. Я и, вот это, это, и камера, и вот делает это... и Вот так вот. Ого. Зах! И, и... И, и... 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 И, и надо их его э, все Питер надо на Мирочки постучать по спинке и чтобы с... она выркнула. и э, вот это на виху. сейчас надо мирочки ма, постучать по спинке ма, ма, чтобы ма, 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 она отрыгнула ма, ма. иду и, вот. и потом ма, она может в принципе поспать я ее укачаю ну и потом я бы... Во... мы вас включим Распорядок. камера. а это на виху а так. А, вот так робы. Затай камера на меху. То, что мы старались. Ой. И... Ну ничего, мы новость берем. Еще я Верочке дала сосочку. Ой.